Кашель, который не проходит, это не норма. Затяжной кашель – частая история зимой, особенно после пневмонии, бронхита, ОРВИ с осложнениями. Важно понимать, кашель – это часто не болезнь, а последствия, которые остались в дыхательных путях. Что происходит в организме? В легких сохраняется густая, плохо отходящая мокрота, слизистая дыхательных путей повреждена, остается скрытое воспаление. Иммунитет ослаблен после инфекции. Организм просто не успевает полностью восстановиться, и кашель тянется неделями, а иногда месяцами.